Вы будете в шоке, но во времена Второй Мировой Войны в нацистской Германии создали пушку, которая стреляла 7-тонными снарядами. Более того, чтобы полностью обслуживать ее, требовалась армия из нескольких тысяч человек. В этом видео я расскажу о самых интересных, тайных разработках прошлого. А еще вы узнаете, как в Англии придумали гигантский авианосец изо льда и опилок. Приятного просмотра! Начать это видео я бы хотел с одной поразительной разработки советских ученых. Еще в прошлом веке, во времена Холодной войны между СССР и США, военные инженеры разрабатывали новое вооружение, которое должно было усилить армию. В Советском Союзе разработки также не стояли на месте, и помимо ядерного оружия, крылатых ракет и передовых танков, на столе проектировщиков также лежали чертежи очень амбициозных проектов. Одним из таких стал советский лазерный танк. Да-да, вы не ослышались. Самая настоящая техника из будущего и фильмов. Правда, были некоторые отличия, но об этом немного позже. Разрабатывать с нуля такую технику не имело никакого смысла, ведь уже были готовые танки, которые можно было взять за основу. Так решили в конструкторском бюро. В качестве донора взяли танк Т-80. Он имел весьма внушительные характеристики. Хорошая лобовая броня, двигатель мощностью почти 900 лошадиных сил, максимальная скорость порядка 60 км в час и дальность хода в 500 км. И все это при массе в несколько десятков тонн. Настоящий монстр. Так вот, конструкторы взяли корпус танка без башни, усилили его и приделали свою башню, в которой расположили специальное оборудование, а именно необычную силовую установку, которая с легкостью запитала бы жилой дом, 15 особенных объективов, а также лазерные установки. Благодаря такой начинке танк мог лазером поражать любую технику на расстоянии до 10 километров. Правда, работала система не так, как это показывается в фильмах. Лазеры не плавили металл, уничтожая за пару секунд технику врага. Они лишь выводили из строя системы наведения и обзора техники, а также ослепляли экипаж. И этот метод борьбы был очень уж эффективен. Советский лазерный танк мог уничтожить целый взвод танков в одиночку на огромном расстоянии, ведь воевать вслепую никто не сможет. Но, к сожалению, проект по непонятным причинам не взяли на вооружение. Может быть, возникли проблемы с его производством, а может, случилось что-то еще. Вскоре после отказа от техники проект по ее разработке закрыли, а всю информацию засекретили. Лично мне кажется, что подобная техника слишком негуманная. Следующей удивительной машиной в моем списке стала советская артиллерийская установка 2Б1АК. Во времена противостояния США и СССР самым грозным оружием считалось ядерное оружие. Но с той мощью, которая исходила во время взрыва, вставал острый вопрос: а как доставить боеголовку к месту назначения? Были самые разные способы доставки. И в период, когда еще не появились управляемые ракеты, советские инженеры разработали специальную самоходную артиллерийскую установку, которая как раз могла стрелять такими снарядами. Ее технические характеристики поражают меня. Этот миномет заряжали 420-миллиметровыми боеприпасами. Мощность выстрела была настолько высокой, что снаряд массой в 750 килограмм пролетел расстояние в 45 километров, а техника из-за отсутствия противооткатного устройства буквально уезжала назад на 5 метров в момент залпа. Собственно, этот нюанс и был главным недочетом. За основу этой САУ взяли шасси тяжелого танка Т-10, на которое разместили 20-метровую пушку. Сердцем этой техники служил дизельный двигатель В-12 мощностью 750 лошадиных сил. Но даже такая мощь не позволяла 2Б1 свободно передвигаться. Дело в том, что вес техники составил целых 55 тонн, да и торчащая пушка, которая мало где проезжала, не придавала маневренности. Само орудие могло производить один выстрел раз в 5 минут. Столь огромная мощность сыграла плохую шутку с САУ. Из-за огромной отдачи, которая почти ничем не гасилась, техника буквально не выдерживала. При выстреле постоянно выходила из строя трансмиссия, которая использовалась при наведении. Подвеска также ломалась, из-за чего танк просто падал на пузо.
Машина буквально разваливалась каждый раз, когда ее использовали по назначению. Из-за этого от проекта и решили отказаться. Хотя некоторые экземпляры все же успели произвести, и эти машины даже стояли на вооружении 1957 года. Правда, недолго музыка играла, и из-за всех проблем, о которых я уже сказал, всего спустя 3 года от техники отказались. Многие скажут, что советские ученые – настоящие гении, раз они создавали столько интересных разработок. Но лично я заметил, что в фашистской Германии было намного больше амбициозных проектов, и этому есть множество доказательств, ведь немецкие ученые после Второй мировой войны отправились разрабатывать оружие и ракеты в страны, против которых они воевали. Но то, какие проекты они реализовывали для Гитлера, поражают своими характеристиками. Чего стоит лишь одна мышь? Так прозвали самый тяжелый танк в мире. На немецком просто «Маус». Его разработка шла с ноября 1941 года. Правда, за это время создали всего 2 машины, и обе они были уничтожены армией Советского Союза в 1945 году. Но в СССР решили, что отправлять на металлолом тонны железа, которые остались от этой махины, будет негуманно. Поэтому они собрали из 2 экземпляров техники одну, качественно восстановили ее и отправили стоять в музей. И тут я хотел бы похвастаться вам, ведь я видел этот танк вживую, и он просто поразил меня своими масштабами. Правда, насколько я знаю, его отправили на реконструкцию, так что в данный момент вживую поглядеть на этого монстра не получится. Так вот, какие же у него характеристики? Вес машины составляет поразительных 189 тонн. Толщина его брони местами доходила до 200 мм. Собственно, из-за такой брони и получился такой огромный вес. А все для того, чтобы противостоять советским танкам, которые имели весьма эффективное оружие. Правда, пробить его броню могло даже 100-миллиметровое орудие. Но об этом узнали уже не немцы, а советские военные, когда захватили технику. Оружие для сверхтяжелого танка использовалось весьма обыденное, не более 149 мм. Снаряды для него весили очень уж много, порядка 70 килограммов, из-за чего скорострельность была достаточно низкой. И даже огромные и мощные тысячесильные двигатели не могли эффективно и быстро передвигать этого монстра. Его максимальная скорость была 20 км в час, а всего на 10 километров пути по бездорожью машина тратила 350 литров топлива. Кстати, это был своеобразный гибрид. Двигатель вращал генераторы, а те давали мощность на электродвигатели, которые и двигали технику вперед. Естественно, такие габариты сыграли злую шутку с техникой. На испытаниях один из экземпляров увяз в грязи. Да так, что его пытались достать около 2 месяцев. А еще он был очень ненадежен. Двигатель постоянно выходил из строя, как и трансмиссия. Так что проект, по факту, оказался неудачным. Хотя лично мне он очень понравился. Но что вам рассказывать о скучных сверхтяжелых танках, которые даже повоевать не успели? Есть куда более интересные изобретения времен Второй мировой войны. Вот кто-нибудь может мне объяснить, зачем нужна вот эта штуковина? Швейвер Густав – колоссальных размеров артиллерийская пушка, которую создали в 1937 году в нацистской Германии. Ее размеры лично меня очень сильно удивляют. Самоходная артиллерийская установка, которая также носит имя Дора, перемещается на рельсах, так как колеса просто не выдержали бы эту махину. Вы только вслушайтесь в ее размеры. Внимание! Длина 47 метров, ширина 7 метров, высота 11 метров. И все это чистый металл. Так что вес Доры, наверное, поразит всех. Целых 1350 тонн. По сути, это огромное здание на колесах, у которого также есть пушка. Кстати, об орудии. Длина ствола 30 метров, что уже намного больше, чем у советской разработки 2Б1. Снаряды, которыми стреляет Дора, также намного тяжелее и мощнее. В дуло помещаются припасы массой в 7 тонн. Вы только представьте масштабы происходящего. По сути, орудие стреляет снарядами размером с холодильник и весом как настоящий грузовик на расстоянии до 47 километров. Чтобы управлять этой махиной, нужно почти 3000 человек.
Для обслуживания самой пушки требуется 250 человек, а для ее перемещения еще 2500. Ведь не везде проложены пути, чтобы можно было доехать до пункта назначения. Естественно, в таком батальоне была своя кухня, маскировочная рота и даже полноценный хлебзавод. Также Дору охраняет 2 зенитных батальона от нападения с воздуха. В общем, немцы создали настоящий город на железной дороге, у которого есть даже своя армия. Правда, стоило оно того или нет, я не могу вам с уверенностью сказать. Дело в том, что пушка сделала свой первый выстрел лишь в 1942 году. Она использовалась при нападении на Севастополь, и для того, чтобы попасть на место, откуда должна была производиться стрельба, потребовалось даже проложить новые железнодорожные пути. Всего Дора выстрелила 48 раз, правда, снаряды крайне редко попадали в цель. По сути, пушка попала в цель лишь 1 раз, разрушив склад боеприпасов в скалах. В других же случаях снаряды буквально втыкались в землю на глубину 30 метров и взрывались там. Но, к сожалению, вживую увидеть это великолепие военной инженерии не получится. Чтобы пушка не попала в руки противника, немцы взорвали ее, когда союзные силы вовсю захватывали Германию. Как я и говорил, немецкие ученые в свое время были одними из самых лучших в мире. И именно эти инженеры разработали самую первую баллистическую ракету в мире Фау-2. Она стала также первым в истории рукотворным объектом, который смог совершить суборбитальный космический полет. И ее габариты просто поражают. Высота ракеты 14 метров, вес вместе с топливом почти 14 тонн, а максимальная высота полета 188 километров. При этом скорость, которую она достигает, просто космическая – целых 6100 километров в час. Правда, дальность полета не такая уж и большая, всего 360 километров. Фау-2 запускались либо со стационарной, либо с передвижной стартовой платформы. При этом 9 тонн стартовой массы приходились на топливо, которое расходовалось в первую минуту полета ракеты. Благодаря этому она за считанные секунды набирала скорость в 1700 метров в секунду. Само топливо состояло из смеси жидкого кислорода и этилового спирта. Первый боевой пуск Фау-2 состоялся 8 сентября 1944 года. Целью стала столица Англии – Лондон. Естественно, никакое ПВО не могло сбить столь передовую и быструю ракету. Правда, как оказалось на практике, Фау-2 были не очень-то надежными. Примерно половина всех запущенных ракет просто самоликвидировались, так что эта разработка оказалась очень затратной с учетом того, что половина просто взрывалась на старте. Да и точность оружия была очень плохая, из-за чего эффективность оказалась мизерной. Точность попадания у ракеты была плюс-минус 10 километров. То есть, стреляя по центру города, дай бог, немцы попадали по окраине, не говоря уже о важных военных объектах. 14-тонная ракета, которая стоила огромных денег, была сопоставима по эффективности с обычным пистолетом в руках человека. Ведь эта махина, дай бог, поражала 2-3 человек. По статистике, за 2000 запусков Фау-2 пострадало всего 2700 человек. В общем, передовая разработка стала больше психологическим оружием, чем эффективным средством ведения войны. Но разработки не пропали зря. Инженеры и ученые, которые работали над этим проектом, после войны отправились работать над космической программой НАСА в США. Так что какую-то пользу она все же принесла. Но последняя разработка времен Второй Мировой Войны повергла меня в шок. Ведь она буквально олицетворяла поговорку «сделать из грязи и палок». В Англии хозяйки морей вовсю решали проблему противодействия немецким подводным лодкам, которые постоянно уничтожали корабли англичан. Естественно, потери были просто огромными, из-за чего качественной стали в стране постоянно не хватало. Но один чудной изобретатель Джеффри Пайк нашел решение проблемы. Этот ученый разработал новую строительную смесь, которую назвал пайкерит. По своей сути, это был самый обычный лед с опилками. И стоит отметить, его разработка была очень даже крутой. Правда, первые ее показательные испытания едва не закончились плачевно. В слой пайкерита выстрелили из пистолета. Нет, ледяную броню пуля не пробила. Она наоборот срикошетила и попала в штанину одному из адмиралов. К счастью, тогда никто не пострадал.
Испытания показали все преимущества такой разработки, и вскоре Пайку предложили создать самый грандиозный авианосец в истории. Он должен был назваться «Хаббакук». Взлетно-посадочная полоса должна была быть длиной 610 метров, специально, чтобы корабль смог взять на борт тяжелые бомбардировщики. Ширина 92 метра, а высота всего судна 61 метр. Согласитесь, это просто колоссальные размеры для плавучего средства. Толщина ледяных бортов должна была быть 12 метров. Благодаря такому слою авианосец был полностью неуязвим для торпед. Внутри расположились бы сложнейшие системы охлаждения, чтобы корабль просто не растаял по ходу движения, а также мощные электродвигатели. В общем, этот монстр должен был стать настоящим столпом для флота Англии. К декабрю 1943 года даже построили крупную модель для испытаний, которая была длиной 18 метров и шириной в 9 метров. Охлаждалась она бензиновым двигателем мощностью всего 1 лошадиная сила. Но, к сожалению, дальше проект не стали развивать. Германия проигрывала войну, и английскому флоту уже мало что угрожало. Так что от авианосца изо льда решили отказаться. Но эффективность технологии была доказана. Даже в одной из серий «Разрушителей мифов» проверили способность такой лодки плавать, и она вполне легко держалась на воде. И этот факт очень сильно поражает меня. А как вам идея делать корабли изо льда и опилок? Пишите об этом в комментариях. В этом видео я рассказал вам о самых интересных, передовых и тайных разработках прошлого, которые только были в мире. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал и обязательно ставьте лайки этому видео, если оно было полезным и интересным. До встречи в следующих выпусках. Пока!